Друзья, всем привет! Меня зовут Клава Кока, и только что я записала песню для великолепно душевного, доброго семейного мультфильма «Мальчик-дельфин». Приходите все в кинотеатры, слушайте мои песни и смотрите мультфильм. Удивительная история о настоящей дружбе и храбрости. Мальчик, спасенный дельфинами, вернется домой, чтобы найти свою маму. Я нашел человека, воспитанного морем. Но у меня же нет хвоста. Конечно, ведь ты не дельфин. Знаю. Осьминог? Да, это я. Твоя мать не была дельфином, они тебе соврали. Это подводный мир. Обещай, что когда найдешь свою маму, она станет и моей мамой тоже. Эй, смотри, что я нашел. Кажется, пора сматываться.